Короче, метро Владимирский. Плов бесплатно продает, что ли? Бесплатно отдает. Плов лавше, братан. Салам алейкум. А ты уже не делал? Когда это открылся? Ну, я недавно заходил, тут закрыто было. Ребята, я понял, короче, вот смотрите, лаваш, лагман, сколько там, по 200 рублей, салат, малат, шаверма, паверма, короче. И вот прикинь, плов. Какой там рис, братан? Рис какой? Лазер или что там, авангард? Дорогой рис. Он же не желтый, не дезра, правильно? Ага. Вот можно проходить, покушать, вкусно, короче. Вот салат, малат, там шавуха, короче. Вкусно, я недавно заходил, здесь закрыто было. Ну, недавно открылся. А вот, если что, меню. Это метро Владимирский. Короче, нормальное заведение. Вот челаслар, утраслар. Надо кухня более. Чай, память чай. А у меня счет. Ловла вообще. Баба каналлар. Слава Богу, а то ничего не понятно. Я пошел. Подожди. Что же, такой пакет только 2000. Bilmiyorum, o şeker деген şey. По картам. А сразу оплата, да? Оплата сразу или попозже? Ну как вам удобно? Ну сейчас покушаем больше что-нибудь захотим.